А давайте я вам сейчас покажу одно из лучших мест этого дома. Это спа-зона, в которой находится тренажер, диванчик для отдыха, помывочная зона и парная. Отделка парной выполнена из ольхи, установлена электрическая печь, позади которой стена облицована керамогранитом. Для расслабляющей атмосферы была выполнена теневая подсветка. Душевой поддон в строительном исполнении был выполнен в одном уровне с основным полом и использован линейный трап от ТЦ.